грехов приходят с широко открытыми глазами. Или не приходят вовсе. Как я сюда попал? Что я наделал? Ты единственный мужчина, которого я любила. Смерть — это как жизнь в городе грехов. Она всегда берет свое. У нас не было шансов. Он самый влиятельный человек в штате. Я сейчас сойду с ума. Безумие. Неплохая, кстати, мысль. Привет, сенатор. Ты хоть понимаешь, против кого играешь? Ты играешь против Рорка. Готов к худшему раскладу. Ты еще будешь о нем мечтать. Тогда убейте меня сейчас. Эва. Она предала меня. Убей его. Ради власти и денег. Ты сделал меня очень богатой женщиной. Тебе не победить нас. На этот раз они перешли все границы. Нужна твоя помощь. Там будет много стволов. Я убью Рорка. Я в деле. Власть — хрупкая штука. Они узнают цену неподчинения. Ну? Кто хочет сыграть? Похоже, у нас неприятности. Похоже, у нас Рождество. Здесь не песочница. Здесь игра по-крупному. Никогда не теряй контроль. Не выпускай своих демонов.